Что сейчас столько молодых ребят и я вот понимаю что им благодаря им я получил свободу возможно я получил бы ее позже но вопрос когда это бы произошло неизвестно а с папой когда вы видели что с ним виделся я с отцом в последний раз и сейчас я вот понимаю я у нас практически новостей никаких не было но я слышал о многих жертвах которые произошли ну, хочется верить, что они были не напрасно. Вы знаете, я вижу, как все меняется. Даже, казалось бы, Харьков такой милицейский город. А что здесь происходит? И меня это очень радует. Сейчас? сейчас он в Черниговской области. Он в суде. Ждет, пока привезут. Пишет, что получить освобождение. дальше вот куда? Куда дальше? Конечно, к Маме мы... звонили? К маме, конечно. К маме, к моей любимой девушке. Что говорят? Папу очень ждут, очень хотят. Сегодня прямо едете туда? Да, да. Билеты уже есть? Уже есть. папу не освободили? Здравия. Здравия. Сегодня Сыночек, да? мы на весь город Попаде, кричали. Свободу вам. Свободу Павлюченко. Павличенко! Свободу! Честь! Свободу Павличенко! Можно, Можно последнее слово Слава слова. Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Последнее слово хочу сказать. Вы мне аплодируете. А мне аплодировать не за что. Я могу поаплодировать вам и тем ребятам, которые пошли на эти перемены, которые хотят видеть эти перемены. Поэтому я аплодирую вам. Спасибо тебе, сыночек.